Как хорошо бы было, братцы, чтоб каждый голову включал, чтоб в день хотя бы минут 15 в нас голос разума звучал, чтобы привычкой это стало, на всякий случай уточню, хотя бы только в пол накала, хотя бы только раз на дню. Закроем храмы и притоны, на свалку телек отнесем, расселим власти эшелоны, в тюрьму, в зверинец и в дурдом. Спускать не будем триллионы на регулярную фигню, хотя бы отдельные нейроны, хотя бы только раз на дню. Но нет, не нужно это людям, толпа придурков хмурит бровь. Мы наступать, как прежде, будем на те же грабли вновь и вновь. Никто задействовать не хочет дурную голову свою, хотя бы маленький кусочек, хотя бы только раз на дню.